Вот винограда, обрезанного прошлогоднего сухого веток, накидал. А сейчас вот как трещит, а? Какой хороший огонь занимается. Красота просто, а? Сейчас как разгорится. И сухое, дыма не так много. Ай, красота. Обрезал он позавчера еще эти, туя, можжевельник, лежит он в ветке, он на снегу. Ай. Думал баню сделать, но что-то никак не соберусь. Ай. А на баню хорош можжевельник, его так вот водичкой сбрызываешь и под лицо ложишь и накрываешься сверху. Ой, запах хороший, прям шикарный. Надо барбекю уже менять. Вот на вид еще ничего, но в середине прогорело уже. Старенькая. Сколько уже? 7 лет ей отслужила. Ну, разгорается. Ой, разгорается. Красота. Да. Вечер темнеет, скоро будет. Буду заканчивать туда-сюда.